заднюю сторону. А он не делает такой операции. Не, пока ты не сделаешь, он второй не сделает операцию. Заднюю сторону. Он не будет ее работать. Тормоз держи. Держи, тормоз, держи. Еще раз, да. Вот, тормоз держи. И поднимай еще. Стоп! Заезжай. О! Тормоз держи, не отпускай, поднимай еще. Вот и все. Что делать? Задвигай, задвигай его. Задвигай. Еще. А стрела не выдвигается? А стрелу сейчас я вообще Не, если чуть-чуть его выдвинет.